Наиболее проблемными узлами центральной энергосистемы являются узлы подстанции Новокиевская, Октябрьская, Бровары. На данный момент для решения возникших проблем Международным банком реконструкции и развития выделяются средства в размере 378 миллионов долларов США для проведения комплексной реконструкции данных постанций с использованием круя 330-110 кВт, что также даст возможность увеличить автотрансформаторную мощность данных постанций. Кроме того, данным проектом, проектом передачи 2 предусмотрена реконструкция по станции Житомирская и постанция Черкасская, также с использованием круя 330-110 кВт. Кроме того, на данный момент предусмотрено выделение Европейским банком реконструкции и развития кредитных средств в размере 68 миллионов евро для начала работ по строительству подстанции «Западная», которая обеспечит развитие Киева и Киевской области.